Тихий рассвет едва забрезжил над деревней, окрашивая небо в нежно-розовые тона. В маленькой деревянной избушке, пахнущей печным дымом и сушеными травами, проснулся дед Иван. Он потянулся, кряхтя, и свесил ноги с кровати. У его ног, тут же вскинув голову, радостно заскулил верный пес Рыжик, рыжий, как осенний лист, и с умными преданными глазами. «Ну что, проснулся, дружище? Пора дела делать». Жена Ивана, Марья, ушла несколько лет назад, и с тех пор Рыжик стал его главной опорой и утешением. Первым делом набрать воды из колодца. Скрипнула дверь, и утренний морозный воздух ворвался в сене. Иван накинул старый тулуп, взял ведра, и они с Рыжиком вышли во двор. Пес весело бежал впереди, оставляя на свежем снегу цепочку следов. Скрип колодца разнесся по спящей деревне. Вода была ледяная, чистая, со вкусом зимы. Вернувшись в дом, Иван растопил печь. Дрова весело затрещали, и по избе поплыло живительное тепло. Пока закипал чайник, он налил Рыжику в миску теплого молока и накрошил туда хлеба. Сам же отрезал себе добрый ломоть черного хлеба, густо намазал его вчерашним салом и налил кружку крепкого ароматного чая. Завтракали они молча, сидя друг напротив друга. Старик за столом, а пес на своем коврике у печки. Это был их ежедневный ритуал, полный тишины и взаимопонимания. После завтрака пришло время навестить хозяйство. Во дворе их ждали куры и старая коза Зорька. Иван насыпал курам зерна, а Зорьке принес сено и ведро теплой воды. Рыжик с важным видом наблюдал за процессом, доняя слишком наглых воробьев, пытавшихся украсть куриный корм. Он считал себя здесь главным охранником. «Ну вот, все накормлены», — сказал Иван, выпрямляясь. «Теперь можно и в лес сходить, за хворостом». Он взял топор, мешок и свистнул Рыжика. Лес начинался сразу за углом. Зимний лес был сказочно красив. Высокие сосны и ели стояли укутанные в снежные шубы, а под ногами хрустел белый снег. Они шли по знакомой тропинке. Рыжик носился по сугробам, то зарываясь носом в снег в поисках мышиных норок, то с лаем гоняя белку, которая ловко ускакала на самую верхушку ели. Иван не спешил. Он вдыхал чистый морозный воздух, слушал тишину леса, нарушаемую лишь стуком дятла да поскрипыванием деревьев. Он любил эти прогулки. Здесь, наедине с природой и своим верным другом, он чувствовал себя по-настоящему живым. Найдя подходящий сухой валежник, Иван принялся за работу. Стук топора гулко разносился по лесу. Рыжик сел неподалеку, внимательно наблюдая за хозяином, готовый в любой момент предупредить о приближении чужака или дикого зверя. Через час мешок был полон. «Хватит на сегодня», — решил Иван, вытирая пот со лба. Путь домой казался короче. Солнце поднялось выше, и его лучи, пробиваясь сквозь ветви, рисовали на снегу причудливые узоры. Когда они подошли к деревне, из труб уже вился дымок, хозяйки готовили обед. Дома Иван снова растопил печь, поставил в нее чугунок с картошкой и куском мяса. Аромат готовящейся еды наполнил избу. Пока обед томился, он сел у окна чинить старый валенок. Руки его, привыкшие к работе, ловко орудовали иглой. Рыжик дремал у его ног, изредка подергивая лапой во сне. Наверное, ему снилась погоня за той самой белкой. К обеду в дверь постучали. Это был сосед, дядя Миша. «Иваныч, привет! Как жизнь молодая?» — весело пробасил он с порога. «Проходи, Миша, садись.
«Как раз картошка поспела», — радушно пригласил Иван. Они сели за стол. Разговор шел неспешный, деревенский. О погоде, о будущей весне, о ценах на продукты в сельском магазине. Рыжик проснулся и, положив голову на колени хозяину, выпрашивал угощение. Иван смеялся и кидал ему маленькие кусочки мяса. Такие визиты соседей были редкостью, и старик ценил каждую минуту общения. После ухода соседа Иван решил немного отдохнуть. Он прилег на печь, на теплую лежанку, и задремал под мерное тиканье старых часов. Рыжик устроился рядом, свернувшись калачиком. В избе царили покой и умиротворение. Проснулся он уже под вечер, когда за окном начали сгущаться синие сумерки. Пора было снова идти во двор, задать корм скотине, закрыть на ночь курятник. Снова заскрипел снег под валенками, снова звонко плеснула вода в ведро для Зорьки. Вечер прошел в тихих домашних хлопотах. Иван занес в дом еще охапку дров, подкинул их в печь. Затем сел за стол, зажег керосиновую лампу и достал старую зачитанную книгу. Он любил читать перед сном. Рыжик лежал у его ног, и его теплое дыхание согревало старика. За окном выла метель, ветер стучал в маленькое оконце, но в доме было тепло и уютно. Иван читал, изредка поглаживая своего верного пса. «Ну что, Рыжик, пора спать», — сказал он наконец, закрывая книгу. Он задул лампу, и комната погрузилась в темноту, освещаемую лишь отблесками огня из печной заслонки. Дед Иван лег в кровать, укрылся тяжелым одеялом. Рыжик вздохнул и устроился на своем коврике. Так закончился еще один день их простой, но такой настоящей жизни, где самое главное — это тепло очага, преданное сердце рядом.